Все мы знаем, как бывает иногда тяжело вылечить кашель. Поэтому сегодня я хочу вам рассказать, каким растением лечу его я, себе и своей семье. В этом ролике речь пойдет о лекарственном растении под названием медуница. Медуница лекарственная, так называется растение, которое я использую в своей жизни. Пришло оно ко мне от моей матери. Она у меня травница, и это она рассказала мне об этом растении. Так как именно медуницей она в первую очередь успешно лечила себя, а потом всех своих родных. Медуница – это такое необычное растение, у которого на листьях есть пятнышки и пушок по краю листочка. Также не понаслышке знаю, что медуницу любят цветоводы, не только за ее полезные свойства, но и за красоту самого растения. Издавна медуница была известна как лекарственное растение, которое использовали в лечении легочных заболеваний, поэтому в нашем народе медуницу называют легочницей. В лечебных целях медуницу используют всю, кроме корня. Собирают ее для сушки до цветения, а также во время цветения. Собранную траву сушат в сухом и защищенном от света месте, чтобы ее листья не выгорали на солнце. Запах у травы слабый, немного медовый и очень приятный. Вкус немного сладковатый, что позволяет добавлять ее не только в травяные чаи, но и в овощные салаты. Медуница – это одно из немногих растений, которые при сушке, солении и даже мариновании сохраняет свой витамин С. Именно поэтому медуницу стали разводить на специальных плантациях в Англии в качестве добавки в рацион питания. Также медуница имеет очень богатый химический состав. В ней содержатся вещества, предупреждающие возникновение тромбов, влияющие на состав крови и так далее. Но прежде всего в народной медицине на территории Украины и России она используется при всех видах заболеваний легких, в том числе и при онкологических заболеваниях. Медуница, как и все лечебные растения, имеет такие полезные свойства. Растение оказывает смягчительное, отхаркивающее и противовоспалительное действие, а также является астматическим средством. Медуница используется при хроническом бронхите, охриплости голоса, лечении кашля у больных туберкулезом, особенно у детей, лечение поносов, заболеваний желудка и кишечника, при воспалении почек, заболеваниях печени, при нефрите, зобе, эпилепсии, при камнях в мочевом пузыре, при кровотечениях и геморрое. Чаще всего в медицине медуница используется в виде отваров или в виде спиртовой настойки. Но также широкое распространение медуницы имеет в составе сборов с другими травами при легочных заболеваниях. Далее я хочу предложить вам несколько рецептов отваров и настоев при сильном кашле. 2 столовые ложки травы медуницы завариваем 500 мл кипяченой воды. Нагреваем на кипящей водяной бане 15 минут и настаиваем 45 минут. Процеживаем и принимаем по 1-2 стакана 3-4 раза в день за 30 минут до еды в теплом виде. При заболевании легких готовят такой сбор трав. Смешивают в равных частях траву медуницы, лист подорожника, лист шалфея, траву золототысячника и траву полыни. Заливают 320 мл кипятка, кипятят на водяной бане 10-15 минут, а потом процеживают, добавляют 1 столовую ложку меда и принимают по 1 столовой ложке 3 раза в день до еды. В народе лекари и травники применяют медуницу при нервных заболеваниях, головной боли, заболеваниях желудочно-кишечного тракта, при геморрое, а также для общего повышения иммунитета в организме. В повседневной жизни медуницу можно использовать в качестве добавки в питание. Свежие молодые листья медуницы также используют для приготовления вкусных витаминных салатов, супов, пюре. Ее также используют в гарнирах к мясным и рыбным блюдам. А если у вас ослаблена щитовидная железа, то травники рекомендуют съедать свежие листочки медуницы в салатах каждый день. Это даст вашей щитовидке много сил,
чтобы правильно функционировать и вырабатывать гормоны. Если вам был полезен ролик, ставьте палец вверх и подписывайтесь на канал. Будьте здоровы и до новых встреч!